Завдяки посиленому складу, правинорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правинорфорте чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Скабєві тривожно. Злість зриває на шойгу, точніше його зливає. Соловйов закатав скандал. Його там гость вруном назвав Кіасаян. почему-то Путіна з імітаторами сравнюють начал Жена його возмущена, Що недозаслужений до он в сім'ї Кадирова, новий міністр. І моє улюблене в цьому випуску російський поп дає рецепти, як отруїти старого чоловіка. Мене Олена Цантила звуть. Погнали. Не Випажу ви, пожел... що... Лгать не надо. Никаких оценок Я боюсь, нам с вами придется расстаться. Первый пешов прорвало. Гноилось, нарывало и от прорвало. В прямом эфире Соловьева его ж эксперт студийный звенуватив у брехни. А Соловьев что? Соловьевское ничто. Пугать выгонять, судами пугать. Повторых хвилины лайки, два великих дядьки, які на брехнях бабло рублять. Одне одного в брехнях тех самых и звинувачують. Виталий Тойч, когда заканчивается передача, вы раздаете оценку каждому говорящему. Когда вы это? Забывает, вы раз... Когда я это делал? Виталий Тойч, ну вы выбирайте выражение. Выбирайте. Вы что сейчас сказали? Виталий вы... Кому вы... я раздаю оценку? я высказываю мнение Виталья, по поводу, того, что сказали, вы, а не оценку. вы, пожалуйста, не надо Виталь вы, пожалуйста, что? Лгать не надо. Товарищ, Никаких обвинений каждому, кто. Я кто... боюсь, что нам с вами придется расстаться. Если вы имеете наглость Ой. обвинять меня во лжи, вы либо не очень хорошо понимаете, что говорите, либо вы окончательно перестали понимать значение слов. Виталий Тович, при всем моем уважении к вам, я никому не позволю обвинять меня в лжи. Я прошу вас, а успокоиться? И вы забыть о моем существовании. После того, что вы сказали, я, как правило, не позволяю людям со мной ну, так говорить. Вы можете работать, вы можете говорить, вы можете быть. Просто вот забудьте, пожалуйста, о моем существовании. А потому что обвинять моего... меня во лжи, извините, не позволить на никому. Почему это? Когда да. вы что сказали Виталий неправду. Потому сейчас. что дальше сейчас. это будет суд. Ну, это потому Витальевич. что это на Витальевич. самом деле Да ну, не ну, не надо меня, меня пугать. А я вас вообще не пугаю. Всего хорошего. чем здесь связи? Вот так хоба и на одного меньше эксперта в студии. А решта что? языки проковтнули. Ну а что, это ж они смельчаки. И справедливости ради, я с вами не согласен, и вы выступили плохо, это сильно разные вещи. Вся суть у деталях, точніше, винні в усьому деталі, і суть не в гелікоптері іранського президента, який грохнувся, бо деталей не було санкції. Жбо а суть, що вони плюють в очі людям і кажуть, що то роса. Причому з іноземним акцентом. Соловйов лажанувся так, що це вже точно претендують в топи 2024 тисячі года. А года та ого-го? -го. так, от рубрика головне не заржати. А він реально на серйозних щах розповідає. Кто же влаштував авиакатастрофу в Иране? Когда мы говорили о вчерашней трагедии, сегодня неожиданно французский канал выдал такое Группа Хамас, высказывающаяся в Телеграме, утверждает, что пилот вертолета был агентом масада Он даже называет имя Эли Копта. Правда это или нет, но, конечно, все это часть тех слухов, которые ходят. Это политический аналитик Даниэль Хаик на французском канале 24 News. Звісно, можно подумать, что это жар таки. Helicopter. Helicopter. Как там французскую геликоптер, а английскую? Геликоптер, есть геликоптер для российских щелепных и тех, кто российскую лише Розуміє вірт ольот, експерти, шмексперти. Так, власне, можна продовжити синонімічний ряд окупантів на українських землях ліквідовують браття пуле, мьод і міна мьод. Все б нічого соловєвське ліцо із режима кірпіч так і не вийшло. Оце носій мутованих хромосом коментує слова британського міністра оборони. Цей шарпій недобитий. управляет, но он будет шарпином ну, со временем. Экзистенциальный. Экзистенциальный, конечно. Энэ, он Энэ, Энэ. конечно. Энэ. То есть он борется за то, чтобы продолжал существовать колониальный британский мир. То есть это, это же удивительно такое признание. Ну, конечно, абсолютно. То есть он управляет миром. То есть вот этот кусок дерьма британский нами управляет, что ли? Кто его уполномочил нами управлять? С чего себя возомнил этот потомок <мультург> людей без подбородков? Що може нами управлять. Это откуда взялось откуда взялось это терпіння слушать набори истерик неадекватов по всім каналам? Ну, от це мене цікавить більше. Але виключено з клінічної позиції. Тут ще одну порцію припадків підвезли про прес-секретаря Білого Дому. Ну, что ты не это Дайте йому вже селедку. Заткните. Ну, ну, посмотрите, ну это же какое-то чудовище. Безумные, безграмотные, не способны ничего сформулировать, не понимающие, что он пытается сказать. И что воно за зоопарк выжается Соловьеву? Шарпей, пингвин? Закончились? Ну, пигулки закончились? Чи це уже свои санкции не работают, наши даже лучше в ход пошли? Тогда всем Соловьева почитателям следует обеспокоиться. Беда с аналогов достигла таких масштабов, что в курсе даже сам Мишустин. Наконец, премьер заметил, что вместо автомобиля строения на Москве осталась ну, комбинация фигурная из трех пальцев и ключ гаечный. И той не made in Russia. Друзья, я все понимаю, однако, у вас где сейчас сделан руль конкретный? Кто? Руль. А, руль, да, но на самом деле это же только начало. Вы слышите ответ? Да, руль пока Китае. Точнее, не руль, а все три модели, которые за Made in Russia выдают, в Китае давно штампуют во все. Ой, Крали, перекрали і й забули, де поклали. Той момент, коли їхня народна забава, з ними жартик злий, зіграла. А що у них? Вражки без руляк, то у них там руля. Второй, ну, или какой там, пошел? Вадим Зам Герасимова, пока еще, который із взяли этого Шамарина за барки основна взятки. А він що? Мав зв'язок забезпечувати окупанський на фронтах. У пропагандистов уротах традиционные, так и знали, только никому не казали. Они все там прекрасно себе шарят, шойгу, все, закончилось. И как пошли ритуальные танцы танцевать? Гойда в Оказывается, это все из-за Кужугетча. Все он не досмотрел, не доглядел и не дотрогал. Вы знаете, ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что, а как же так? А вот это изделие а вот это изделие, которое нам показывали на параде Победы, на параде, вернее, на Красной Очевидно, пушке. именно это он и имел в виду. Конечно. А как же беспилотники, которые беспилотники, нам демонстрировали? Да. Где Потом, они? Потом, когда началась... Оказалось нас... их три к началу спецоперации. Когда началась настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные народные деньги, вот задача Белоусова сделать так, чтобы если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет. Все равно вас пытаю, это они там духи Пригожина вызывали? Шайгу, Герасимов! Где вы припасы? У Шойгу зять ходит, булками трясет, ну имеется в виду ягодицами, да? А дочка открывает Форты кронштадтские. Ты заработала на эти форты? Ты свои деньги тратишь на эти форты? Ну да и боеприпасы потратить. Так это отрабатывают главарю наемников экзорцисты черноротые или от кого другого задание получили? Ну потому что пулеметом Шойгу красавчик, тем же ротом роки, роки, сколько там, 12? 12, все строчили. И сноска о Белоусове. У него, как оказалось, рыльца, ой, усы в кустах, итальянских. Ведь шукалы виллу в Италии, элитную нерухомость в Москве и рахунок в Мальтийскому банку. Но все его да не его. Мастера схематоза писали-писали и переписали все на кого-то, а теперь этого кого-то делают вид, что не знают. Но мы-то ничего не забываем. Серьезно. Так что это, походу, ус у Белоусова отклеился. Хотя, с того роя выбрали царя и царенка, точнее министренка. Сына Кадырова призначила министру спорту. Ну, но не того, про кого вы подумали. Сына маю на увазе. Кадыров Ахмад Рамзанович переходит на должность министра Чеченской Республики по физической культуре и спорту. Не Адама. Тому поки 16. Ну, перебор. А Тему нормасик. Вымахал кабасик до 18 и хочет трохи поминистрить. Ну, 18 не уже стукнуло. О как. Еще и не так. 9 из 23 мест в правительстве Чечни уже просиживают кадыровские родственники. Вот воно. С семейной ценности. Но стоит признать, что в России... Все же это Т – традиция, семейные ценности в ранг возводить, холить или леять. Есть нюансик, правда, в объемах и лохматостях тех самых ценностей. Вот единороссы акцию «Уткизацию» придумали, чтобы охотники отдавали дичь семьям погибших на СВО. Уток. Дичь. За батю или муженька. Так, друзья, тоже присоединяйтесь. В морозильник стоит в здании СУФУ, к фене на первом этаже вот, первой партии уток 15 штук. Ну и дичь. Давать дичь в пакетах. Но они в этой дичи существуют и смелых, да и просто адекватных сильно мало, если не единица. Мне 82 год. Но смотреть на то, во что превращается наша страна, я не могу. Нас сейчас ненавидит весь мир только из-за этого, простите, упыря. И Путин – это война. Без войны он не удержится у власти. Путин – это воровство вошло. это коррупция. Я написал в письме «Хватит Путин врать, воровать, воевать». Безумовно, слова поддержки, че что вы хотите написать этой прекрасной пані, а он что? Ото, им правда нравится. Вам правда же подходит? Ведь если не подходит, то люди меняют обстоятельства, жизнь страну, правительство Путина. А вы что, киваете гривами, покирно хизуете с могилами, массово отправляете тех, кто вам там, и на них хоть не сдався. Сюды. Тьфу. История не теория. Как мужика прооперировать должны были, но должны были прооперировать рот, в прямом смысле слова, а отправили на фронт. Было тяжелое ранение, челюсть раздроблена была. Угу. Ну, как бы восстановился. Но ну, должны были бы еще делать операцию, но почему-то назад забрали. От чего же почему-то? Вам же четко сказали, в госпитале много всяких раненых россиянских не И вообще, что это лечиться вздумали? Может, еще протезы, чтобы соседи не бесили? Вот история, пожалуйста, во Владивостоке. Оккупанту сломали руку, потому что он громко брямкал протезом ноги. Герои, которых они заслужили. И что заслужили, то и положили. Героям. Это вам, конечно, не утки, дичь. Але инша дуже слезлива оккупантская история. Пацаны, как позвонили сегодня. Все один, потом другой. Рассказывают блядь, истории своих. они, них смотрят смотрит Не понимает их. Да форму одеть, блядь, стесняются, потому что на них блядь, будут смотреть. На один блядь, придурок 20-летний подошел к мужику в магазине. У него два говорит, Георгиевских. Смотрит на него, блядь, смотрит. Тот не выдержал, повернулся. Чего, говорит, на меня так смотришь, что тебе от меня надо? Он говорит, говорит да вы же, говорит, убийца. Мне так, говорит, хотелось, говорит, вырвать, нахуй, говорит, его кадык, на... Черга положити сказать, пробіті, пожалуйста. Уйнюжелі, приєднано така, як скажете. Можна сміло відкривати рубрику Прівітькав! Тим, хто сміл, сказати такое. І ми відкриваємо коменти ваші. Не соромимось, панове, і повз теж не проходимо. Ви знаєте, для нас це важливо, для вас це важливо, для Ютуба теж. Так він вирішує це показувати більшій чи меншій кількості людей. Але я щиро переконана, що оце має побачити якомога більше людей. с мозгом. Кодло Катриарха перила. Вин же Гундя. открывают рубрику добрых рецептів. Условия задачи. Пришла к папу женщина, кается, гарит, батюшка. Муж подвешивать стал. На старости лет. И вот, держите их ответ. Из моей практики. Она пришла мне и поведала следующую историю, что муж, с которым она прожила там, ну, более 40 лет, он состарился, он шаркает ногами, когда ходит по комнате, он раздражает ее тем, что оставляет где-то вещи, там еще что-то. Что мне делать, просила она меня. И сказал, убить его. Что сказали? Я сказал ей. Убейте его. Так. А вот как? Ну, очень просто. Тихо, спокойно подсыпайте мышьяк ему в еду. Ну, никто же на вас не подумает, что вы его отравили мышьяком. Он тихо и загнется. Мышьяк. Шоб не шаркал, не шмаркал и не бесил. Вы прослушали православный вестник Московского патриархата. Вот что еще вам надо, чтобы понять, что они хуже чертей? Они гниль заселяют у миски тем, кто вважає себя їхніми рускоскрепцями и прихожанами. И ця гниль прорастает буйным цветом. А далее? Ну, власне, прошу, что далее. С она вона выпадает. Выплеснулась из Киосаяна заслуженного деятеля искусств. Я не пошутила. Эту дичь несет он в массы. Одна встреча с Путиным заменяет курс Сопромата. Приближают и введут очень напоминает инструкцию к имитатору. Получив первую пенсию, проститутки поймут, что так их еще никто не имел. С другой стороны, теперь на все претензии мужикам можно будет со всей ответственностью заявлять, что не изменял. Нет. Просто по мере физических сил и финансовых возможностей поддерживал малое предпринимательство. Как вам? Это винегрет? Или Путина фоллоимитатора, или Сопромата, или проституток ретранслирует заслуженный прослуженный деятель. Ну, искусств. Нехай пробачить, мы на богеве давних до нынешних, каким эстетством опикаются. Мол, заслуженный. Недозаслужил. из-за всех тут бьется сил, обиженная Симонян М. Макаревич народный артист. Да. Макаревич лауреат всех премий. А мой муж, например, даже не заслуженный. Ну, мы двое с, с твоим мужем отождествляем обиженных и оскорбленных. Абсолютно. Природы. И обделенных тоже. Всем, чем могли наделить, обделили. Нация – обделяция. Сами своим не могут дать раду. Но чужого постоянно надо. Теперь, хотя уже давно, но никак не взлетает в оно, космические корабли. Как тому классика бороздят просторы Большого театра. Но пока больших пропаганда-шоу. Космическая Одиссея. Для Запада трагедия в том, что Россия и Китай, дескать, усиливаются с точки зрения своих возможностей в космосе, а монополия должна быть только у Соединенных Штатов. Поэтому наши запуски, они угрожают миру. Если верить сообщениям Пентагона от нас, подтверждений нет, но если им верить... Россия вывела на околоземную орбиту спутник, который сможет атаковать другие спутники. То есть Россия запустила противокосмическое оружие. На этой же орбите находятся американские правительственные космические аппараты. Россия вывела свой аппарат по данным из США 16 мая. Ранее в США говорили, что Россия может разместить в космосе ядерное оружие, которое будет представлять опасность для правительственных спутников. Путин такие утверждения называл вброс. А, ну раз Путин сказал, а Скобеева повторила, то вбросы. Отбросы скорее. Но в методичке написано «интонации успокаивающие, не Но это же невозможно. Поглядите на Скобееву. Тревожно, женщине, тревожно. Тревожно все это. Тревожно. Параллельно наши ядерные учения. Что называется расширение границ возможного, если раньше они исходили из того, что Украина должна обороняться. Далее они рассуждали на тему того, что Украина должна атаковать, но только в пределах своих территорий и территорий, которые международное сообщество не считает Россией. И вот теперь они предлагают атаковать в том числе стратегические объекты на территории Большой Российской Федерации для того, чтобы отодвинуть врага. Очому це не війна Росії НАТО, не до кінця, но тіатрица. Тут що проси, що не проси, все ясно. Дотягнемося до кожного одоробла в кожну студію, хатинку, бункер зазирнемо під перинку. і байка, що там по зброї. Вони вже в курсі, тому тренують зрачки і та й інші частини тіла реагувати оперативно і триматися пристойно, хоча в них пристойно не вийде. Вони вже чекають. А мы что? Мы скоро? Серьезно?